ты посмотрел Юльку? Ну да. Прикольный это. Привет, пацаны. Прикольное интервью. Что, тебе уютно вообще? Тебе вообще уютно? Ну подойди. Когда человека знаешь, интервью приятно смотреть. Не знаю, интересно. А когда так, типа, какой-то рандом, я никогда не смотрю интервью вообще. Ой, Альфредо. Ух ты, ё... Мага, здорово. Да почему именно со мной, блядь? Ну никак не надо, блядь! Давай, не надо! О, ты забыл рядом? Ну, рюкзаки прозекотил от коту. Две пачки. Мне кажется, вот здесь ракурс выглядит как будто поинтереснее. Трахать. Подождите. Какая? На панке, действительно. Все стволы в чате. Я в натуре. Смотрю тебя без трусов. Мы хейтеры трусов, здравствуйте. Мы хейтеры трусов, мы сидим здесь без трусов. Как Кто думаешь? здесь сидит с трусами, можете уходить. Кстати, когда у Дианы детки уже будут? Но она же в натуре взрослая уже, Когда будто ты пора. решишься. Я просто переживаю, ей бы с этим не затягивать. Ей бы не затягивать, чтобы... Когда он будет готов. не быть. Ну а когда у них будет Ну дерзко? вот считаю, у Нью-Роков она самая Тоже выгодная, непонятно. самая неческая. И у Баленсиаги также еще есть. Но я опять оправдываюсь за то, что я купила... Ну я считаю, эти просто ботинки, они божественны. Вы просто посмотрите на них. Охуела Навадина. Они уникальные. Блять, хуй знает, Таких ни пацаны. у кого нет. Они уникальные, они неповторимые. Знаете, дефолт вот этот... Ну, тут окажется, типа, если вот не знать, что это фотошоп, и не знать, что это за люди, кажется, что это какой-то чел, знаете, пузатый с бабками, и его вот это вот просто кукла, знаете, которая, ну, даже разговаривать не умеет. Я такие называю пищалка. Только что кокаинчик не... О, осуждаю, долбоёб! Что такое говоришь? Осуждаю. Оговорился, он оговорился, ребят. Он оговорился, он имел мифедрончик. О, ты осуждаю всех. Коксик, Да вы что коксик. там нахуй? О, Я фанат Дрейка из 89-го, мили-мили, мальчик, сердечко. О, перманент дали. это получилось, да? Он так отчетливо сказал, что Осуждаю, блядь. Ну, Пиксель, что ж ты говоришь, ты гад? Значит, смотрите, в чем прикол? Это не я такой зажрался. У меня в голове моя шизотеория. Я хочу быть топ-1 стример по сабам. Это справедливо. Так. Ну, справедливая просьба, да? Топ-1 стример по сабам. Значит, я хочу стать шефом Твича, отвечающий за СНГ. Водка, спасибо за рейд, здоров всем, кто от фильма. Кто, как посмотрели фильм? Бля, я каждый день просыпаюсь, водка, вот так вот захожу, поняли, только встал, захожу на Twitch, водка, 10 там, ну, я имею в виду 10 часов стрима, и вот, 10 там 46, 10 30, ебать. Пацан 10 по 10 часов ебашит каждый день для вас, нахуй. Как вам так, блядь? А Twitch такой посмотрит, говорит, бля, ебать, там какие-то все нищебы, бля, у него 7к подписчиков. Ну, то есть это реальный хайп. Дело не в деньгах. Потому что, не то, что ты. меня так напрягает, у меня было такое, на самом когда деле, ебашил факт по 20 того, часов. что потихонечку Twitch Пока сворачивает не то время. В разных странах свои... Пока что Турик выматывает И как бы весь я трафик. вот таким образом, вашими руками, ну, с нашего региона в Twitch бабло несу, поняли? Пускай даже и чуть-чуть. Ебать, это у нас что? Блять, ты что делаешь? Пошло! Воу! Здорово, Ебанутый. это снова я. Что ты выберешь, дубина? Пачку кириешек со вкусом батиных носков. Или пачку чипсов со вкусом маминых, сука, сырных соусов. Все, короче, блядь, давай. Я выбираю жить в кайф. Промокод на О. экране, а мы Ну, продолжаем. когда мы по промокоду контора-то не регистрировались? Оно очень вкусно. Вова будет скакать вокруг Тимура. Иди одевай. Дура, я не буду Костюм скакать. кошечки, Я не будешь буду нашей скакать, дура. киской. Я отказываюсь. Кого ты отказываешься? Какая мерзость. Ночной клуб.
Что с типами там? Опасный. Это рысь. Дура, ты меня, бешеная хуй. Фу, сука. А обоссать можно его по челленджу или нет? Они дружат, они просто все рофлят так или нет? А то всегда смотрю, они как-то жестко. Федя, подай ему. Давай. Наша киска устала как будто. У, сука! Олег Нечапаренко, цитирую, говорит в своем новом треке High Speed, на альбоме Quasimodo, пив-пив-пау, чиназис. Вот, сказал гангстер Олег, перед тем, как зашатить весь блок, позвонить своим шутерам, слить кило, перед тем, как зафинесить на районе, перед тем, как отсидеть десятку, перед тем, как расповсюджился хэштег FreeOlegi. Пив-пив-пау, чиназис. Но, если честно, есть больше я удивился с названия трека Олегано, Привет, Юлиан. Хулигано, Пистолето. Это пик. Это пик творчества вообще Олега Нечапаренко. Дальше нет смысла. Бандана 2 нахуй. Нет. Вы здесь вообще? Вы здесь сволочи! Что, блядь, вы какой Олегано, хулигано, блядь, Пистолето? Это что за пародия на Скале Милашкина? Где мой подарок сегодня на мой ДР? Манявка, Я не понимаю, твой подарочек у насколько водочки. плотный став Он уже растет ждет в кроватки. Барселоне. Но Олега Нечапаренко просто первая половина альбома, он не мог выговорить слова вообще. Он порвал бассейн по итогу, я не смотрел. W. Давай, делаешь. Ваде надо тоже с майком как будто стримы делать, нет? Просто на веранду вот бассейн купил, блядь, сделал и пошел так же поливать. У него как раз там тоже шланг. Что хочешь? Умоляю. Нет. Умоляю. Пожалуйста. Да что ты выкидываешь? Алло. Нет, что там? Не. Умоляю. С тобой. Что со мной, блядь? Мне, блядь, бассейн перегрызать или что? Умоляю, фу. Стой! Что делаешь? Что делаешь? Джордан! Ты чё? Джордан! Бля, как он внизу порвал? Не любит, да, бассейн? Я думал, он здесь будет, Вась. Ты мразь, ебаная, бля. 5000 рублей. Ну куда ты тянешь? Не понравился ему бассейн. У вас карты нет? Нет. А что, руфлишь, что ли, сука? Зассал ты, блядь. Ебать, за что они обманули Глебий? Оплатил? Наебали Глебий на бабки. Дзынь-дзынь, бам-бам. Чё? Ну, дзынь-дзынь, бам-бам. Лерка ему дзынь-дзынь не сделал, да еще. О. Разве ёбаться, но все-таки... О! О! О, как идеально! Вау! Ебать! Чё за голливудские переходы, бля? Тимур минус 1,7 миллиона. Поздравляю, Тимура. Я прошу до кека. Чего, блядь? Что это за лошара, нахуй, здесь? Не лошара, а профессиональный комьюнити-кастер, сука. Позерок подрубает, блядь, на 2 матча на весь турнир. А тут профессиональные ребята смотрят каждый матч, нахуй. Лезет он, блядь, не в ту индустрию, гад. Аниме, сиди, смотри свои, эти фильмы. Флэш говноед, который смотрит Суши и Спортс против Фурия. Чё там смотреть? Я зашел на секунду, там типы, блядь, гранатами не попадают. Зачем это смотреть? В чем-то он прав, кстати. Кстати, в чем-то вот тут он прав. Добрый вечер, Алексей. Мне сестра прогрызла кабель от ПК. Выбить зубы, шлюхи, бам, нахуй. Не посмотреть на то, что родственник. Взять ее ебло мелкое, сука, вот так по столу пройтись пару раз, твари ебаные.
Ты же хотел сына Кендрика? Нет! Я хотел, чтобы Диану был африканец, и у нее был ребенок темнокожий, африканец, блядь, Кендрик, да а что я был такое-то крестным у нас? папой, который бы Ёбаный в приходил рот. раз в 2 месяца и баловал его. Я расскажу, помните, Вова, у нас был конфликт на плоту, когда он написал, Бенза, что ты со мной один в чате, общаться не брат, будет. никто не пришел Вот. сегодня на стрим. И он с этого дня, короче, ну, сказал, что, типа, если я бы есть в компании, он со мной не общается, вот. Если помните эту хуйню, что он написал, что я общаться с ним не буду, уже все, пока, типа, я его за***л, вот, короче, он перестал со мной общаться, все. Ты в беседе написал. Если идем в компании, Вова, я не хочу, чтобы ты общался. Ну, да, это было взаимно, из этого вот так вот. Так и сказал. Ну, вот так вот, да, ребят. У нас вот такие, так сказать, дом 2, такие штучки. Здесь литр спермы. Дом 2, най. Вот здесь по-любому... Ебать, что за туса джуса? Так. Не, ну очень странно. Не, здесь вообще так... комната какая-то. Да. Вот это хуйня, они просто шикочут, привязаны. Ну, комната по размеру с моей квартиры примерно, плюс-минус. Не чуть побольше. Здесь салфетки такие стоят везде. Бля. Вы слышали? Вова? Ты что не разговариваешь, мразь, ебаная, сидит? У тебя челлендж? А? Ты в ебаную. А что ты не разговариваешь? Вот эта красотка вчера не пошла на курсы по минету. О, как. Когда Катя запустит стрим, чтобы вы все срочно написали, когда курсы по минету. Говорят, Коря, заткнись, подожди. То есть Катя хочет сказать, что раз мы пошли на эти курсы, что мы неопытные. Сейчас пи***ться за конфликты, за то, кто лучше сосет, да, заебись вообще на Твиче Тимой. Пошла рубрика, блядь. Вообще изначально туда пошли, потому что мы хотим узнать что-то новое. Нам в начале курса так и сказали, что вы хотите, зачем курсы вы сюда по пришли. кунилингусу Кто-то вообще сказал, есть? там опыта нет, кто-то Или сказал, нет? что хочет мужу приятное сделать. А мы такие, ну мы с Диной, по крайней мере, сразу сказали, Эй. нам любопытно, что мы нового можем постичь. Полковника надо спросить, хорошо или... Блядь, Паша, иди ты в попу, что ты несешь? Ты будешь Ну главный. все, полетели Ну, в блядь. теле. Что? Хуй знает. Говорят, что у них есть специальные аппараты, где ты визуально что-то сосешь. Как раз для того, чтобы мьюинг появился. Ну, то есть, это на самом деле, минет это полезно. Дед сейчас такой сидит, думает, блядь. У меня этого мьюнинга нет, или как это называется? А это что? Ярочка, Тут, ладно, тут озвучка смешная. Ярочка, можно отвязать твою сладкую писичку? Бля, настоящий малый кэшер донатит, интересно. Только не говорите, что это Евочка тут уже добавлена. Я не могу, мне этот Глеб ваш уже снится, нахуй. Вы просто пи***ц какой-то, блядь. Я просто посидела рядом с челом, у меня все, у меня, блядь, Глеб повсюду, у меня, блядь, Глеб головного мозга уже, блядь. Да, 6-я жертва, я что-то вообще не поняла. 130к и чемпиона с розой, да чё? Блядь. Все, хватит. Ничего не будет. 6-я жертва, я думаю, блядь. Вы че, ебанутые? Блядь, что? Это в ТикТоках еще, блядь. Я последний раз его видела на даче у Лекса, где он стоял Ну, с дела 3 творятся, какими-то конечно. женщинами. Вот мы тогда с ним попрощались, и что было с ним потом, я уже, честно говоря, не знаю. Я уехала домой, вот. И да, улыбнись, если бы довела Сосавата до оргазма. Да, блядь, фу, иди на... Глеб — это L, а Дима — это W. Это что от Стейси? Бля, ебаная шеваль летающая, ты меня, сука, ебала уже. Что прихуй, я не понимаю. Что это у него за хуйня, блядь? Слушайте. Это электромухобойка? Ты чё? Она работает, интересно? Вот это да. А я в танк не подойду, да, высокий. А в танк можно А если пихать. вот так подойти Вот когда в танк садятся, и палец туда прикладом ебануть? по голове лупят и все. И... О, Су-152, найс. Бля, я помню, World of Tanks ебашил. А я в фильмах так и видел. Танк на дизеле, он не загорится, это бензиновый танк. А так вот можешь закурить и там вылезти с танка, типа, ну. Это моя машина.
Это мои номера. Вы вот так, знаете, как это, до пояса. Бля, вот это, вы знаете, вы кто-то играл в World of Tanks? Все, о. Вы вот эту пушку знаете на Су-152? Ебать. Это просто раньше пиздец. Просто ваншотишь типа нахуй. Ну, теперь руку просто опусти, его пофоткайте, пацаны, только с этой стороны. Вот так, чтобы звездочка была. Изнеможден. Ну, лицо как у танкиста. А у меня Twitch. Шайтан. Но она называется вообще, по идее, на КВ втором, вроде бы. Шайтан, пушка вот эта. Ну, если это так же, то окей. Я просто не знал. Чуть попредставлял. Типа такой на поле сражения, там жена дома ждет, елки-палки. Жестко получилось. Так, а теперь нам надо попасть в Польшу. О. Олег, как же Вот тебя это раздуло. никто не ожидал. Видимо, твоей печеночки уже пизда. Ты С что, таким ненормальный, образом жизни неудивительно, что у тебя нету бабы. Ты ебанутый, у меня много девчонок. Кого? У меня много девчонок. Дура. Ты видел, как Ольга вчера на меня смотрела? Она меня в спальне ждала весь стрим. Серега, в курсе? долбоёб? Она тебя хотела Она в покормить. спальне Она ждала на сиськи меня. твои смотрела, завидовала. Потом мне блядь. девочки писали и Она донатили. завидовала, что Анечка у мне тебя вчера сиськи донатила, больше, вчера чем у тебя. Анечка Ну, донатила. по этикету не могла сказать этого, по этикету она не могла этого сказать, блядь. Пудель. Дура, она мне микрофон А пела они... после шоу. А где они Приправа находятся? для рыбы с перцем и лимоном пойдет? Я тебя угоношу сейчас. Осуждаю угрозы. Модерация Твича, модерация Твича. Мне угрожают, мне На страшно стримхате. становится. Нет, я имею в виду, они услышал в Рияде угрозу. или они где-то... Разберитесь, дура. Разберитесь с дурой. Проверить по там. всем параметрам и забанить. Дура мусорнулась. Сука, ты можешь перестать шелестеть? Я хочу интеграцию сделать, дура. Сын Шелеста. Давай. В общем, я тебя проверял на порядок, непорядочный. Есть охрана, блядь? Въебите нахуй этой дуре. Где охрана? Я не понимаю. У тебя волосы стали длиннее. Спасибо большое. Они... Да, отросли. Сука, что? Не просто принять, что твоя малышка растет. У тебя такие сиськи. Что? Это его дочь? Хуйня! Охуенно, мне нравится! Let's go! Я не могла Динвей, не здорово. думать об Эдварде Саллине. Подожди, это сумерки, что ли, блядь? Ни один смертный не обладает такой силой и такой поразительной ловкостью. Он не человек. Тем не менее, все больше сближалась Теперь Нейтом. понятно все. Я совсем забыл ее. Я ушел. Завязался. Бля, один раз в жизни, наверное, сумерки смотрел. Я нашел Очень такого же, давно, как я, когда они только Фрика. вышли. плюс-минус. Ебать, Леди Гага. Блять, это охуительно. Такое ощущение, что все, девственности нет больше. Руку чекни. Да не буду я отматывать. Это пародия. Замечательно. Так, я все и представляла. Я люблю тебя. Тим Джейкоб. Джейкоб, лучше! А я все помню. Бля, заспойлерили. Бля, вот это имба. Мне помочь, помню, как уронила в рестике бургер на пол. И его потом схавал Макрон. Да, я помню, ходили с Димой в ресторан, и ты с ним флиртовала, там ведь он хороший рыбак. Да, я помню, как ты училась забивать кальян, в итоге спустя время ты забила на меня. Я все помню. Две шавухи на столе, мы смотрели аниме. Юля, ты меня еще вспомнишь. В Твиче пойми мой ебле, ты на стриме, сука, ты меня Мне еще всё равно. вспомнишь. Я не верю. Этого не может быть. Что у нас? Арбуз. Все равно, Вспомнишь. как ты Что у нас будешь просто вставили, блядь, без трек, дальше, нахуй? когда рядом нет меня. Находись в сердце столицы, но без меня. Теперь нету года пары. Да Шулька, Готик, мать твоя проститутка. Теперь нету Чего, блядь? года пары. Теперь Эшли без отца. Оставляй сердце столицы. Ого. Ужасно видеоматериал. Охуенный видеоматериал. Никакого сходства с реальностью. WW. Буду говорить, один чатер, который
мне больше всего голову за то, что 15 плюс 5. Ну, типа вот это молодых там девочек, вот это все, ну, которым 18, да, только стукнул. Бля, сидит, ищет плюхи-шлюху. И где возраст, вбивает единицу и тройку. Ты долбоеб? Вопрос нахуй. Но я, если что, ты можешь вообще не писать сегодня ничего, смокер, блядь. Но, если ко мне придет прокуратура, блядь, и спросят этот момент... О, Став! Я все, что знаю, сдам. Став! 31, да, почти, блядь. И этот чел говорит, ну мне просто было интересно, типа, ну вот какой возраст там есть. Став! Став, почему у меня было вчера 14 тысяч на балансе? Я поставил ставки на 4 разных события. И теперь на балансе у меня 5000, и то потому, что я задепал их. А было 0. М? Но мне сейчас массажируют, это как? Сиди, сейчас я сниму. Дурак, блядь. Ты отказался от моих денег. Стесняшка. Ёб. Ну, кайся вот так. Лизаут, здорово, спасибо за сапсу. Здорово, Лизаут. Лиза Бак, здорово. Ебать, я вчера смотрел, когда тебя эти, как раз пацаны, блядь, доебались малые. Ебать, они охуели, твари, блядь. Нахуй не выебываются, уебки. Что ты снимаешь? Ну кто? О, давайте. Глеб, подходи тоже. С нами сфоткайся. Да, что тут? Да не, Глеб, подходи. Глеб, давай, что ты. Ой, спасибо. Обнимашки. Обнимашки. Все, спасибо. Смотрите, то старого девчонки. Вам сколько лет? 18. О, ну все, круто. Все хорошего. А что ты так плотненько приобнял? Заткни, ебаться. Что ты ее плотненько так приобнял? Баскет, заиграли, да? Сука, блядь. Или потом зайдем в им видео? Зачем? Дай, я переложу. Здоровенчик. Я, короче, хочу... У меня подружка есть, я хочу ей видеокарту подарить. О! Какую-нибудь дорогую хочу. Чё, хомячишь? Надо SSD дарить, чтобы винду переустанавливать. Извини, Вань. Пожалуйста, это шутка. Нихуя себе посмеялись. Ну так, Валера имя сказал хорош. Ну дал вайбу. Ну, сутка, блядь, Правда, какает. нормально через это? Была закрыта. Пацану дал на айсеп кататься, чтобы уезжал. Да. Цешку 63 дал кататься, Да. уезжать. Да. На М5 в 10 круг сделать давал. Это правда, Тём? Это правда, да? Что Бури говорит? Что там на заднем фоне происходит, блядь? Она типа в розыске, она вот так закрывается от камеры? Ну, а этого недостаточно разве? Бля, моя машина дороже. Саид, что, поехали сюда? Я не знаю, братан, к тебе. Мне очень страшно с тебе ехать. На моей машине. Я тебе новую куплю, брат, если брат останет, успокойся. Брат, соглашайся, нормально. Я буду первый день со мной, успокойся, да, брат, ты что говоришь, бля? Нет, пожалуйста, я не умоляю, нет, не умоляю. Пожалуйста. Нет, он дает. Нет, очень хорошо. Я обещал, Мурик, пожалуйста. Хорошо. Мурик, я тебя умоляю, Мурик, хватит. Хорошо. Ради детей. Нет, хорошо, не делаю, нельзя кляться. Нет, Мурик, нет, я тебя прошу, не надо. Ну, пожалуйста, очень страшно. Блядь, Сэм, пожалуйста, Сэм. Все, бля, все. Брат, это было, если честно, 260, исповедаю. Пожалуйста. Нет, Мурик, убери сильно, нет. Я тебя умоляю, ну все. Мурик, блядь, чувак, пожалуйста. Он хорошо дает, пожалуйста. Мне кажется, они с этой обновой оказуалили. Ой, ну совсем оказуалили игрушку. Идиоты все равно втроем 3 просто додика ебаных не могут пройти, блядь, изящный левел, где с балки на балку надо прыгать. Обалдеть. Я умоляю, кикни Диану Рики. Почему? А в чем интересно, пройдем игру за 15 За эту хуйню не Пойдем. банят. Потому что это не Вадя делает. Ты улетела! Не Вадя на стриме, так сказать. Я, блядь, сейчас Shadow Play включу, нахуй! Все, стой. Оказывается, как легко, да?
После следующей. Я вас уебу ща нахуй, просто, блядь. Я отвечаю, дайте мне лом. Они до сих пор не прошли Я её? вообще не вскрою, блядь, вы чё, вообще? Они хотят пройти до Идиот! конца? В какой момент игра начала просто под нами спаунить огромную, ну, площадь, чтобы мы не падали нахуй? Бля. Ребят, стойте, Ну, а как же, стойте. блядь? Готово? Сейчас, подожди. Да тут всего лишь 2 вертушки, Диан. Ты не представляешь, как это страшно, гол. Так, давайте Там- на крышу пойдем, Там чтобы... супер легко. У меня, Галь? Что? У меня $1.83. Что на них купишь? Охуенный обменный курс тут. В этой стране обалденный обменный курс. Спасибо. О, 10 центов. Знаешь, что это значит? Я увольняюсь. Я собственный отель открою. Я себе атмосферка. Улыбается, улыбается. А скажи себе, типа, хава, вольт там. Уебища тупые. Возможно. Галя, не забудь выкинуть помаду, Ну, а то Вова. этот фрафурсет обработал больше мясных дубин, чем торговая шлюха. Ребят, Это а я Олечка. точно на господу типа... Курица с ананасами. Курица с ананасами вы заказывали. У нас, кстати, есть дополнительный бортик сыра, но извините, мне сегодня он упал на губы. Ольга, 31. Купил пиво, возьму в рот. БСЛ, БСЛ, БСЛ. Фу, сука. Вы реально с этого смеетесь? Типа вы этого хотели? Ольга Бубнова. У меня накрашены Теперь губы. у нас в комьюнити Меня допа подставили. есть своя Кончита Ольга Вурст, Оля с сюрпризом. Так а чё? Вам Нормально реально это это смотрится. смешно, вот без шуток. Старей. Неважно, что тебя ебут Меня в никто жопу. не ебет никуда. Главное, ты впереди, Я брат. серьезный мужчина. Я серьезный мужчина, бизнесмен. Вот бы стюардесса. Вот это прикольный стрим, я посмотрел. Глеб, Альфредо, стюардесс. А я пассажир. Мышки собираются. Мне понравилось, пиздец, когда они особенно садили самолет. Ебать, прикольно, он еще так все объяснил, мужик. Где? Теперь я могу летать на самолете, я послушал объяснение. За канатки не видно. Ну хуй знает, правда, куда нажимать там. Лерусю ищешь? Лос Принц, спасибо за сапку. Просто пролетаем, так сказать, на Просто в один дом метко летишь. Каким один дом? Я понял, блядь, я отлично я знаю базу английского. Че, мы снимаем самолет и летим с подписчиками? Да. Так еще никто не делал. Ну я пилот типа буду только. 53 минус 1. Что 53 минут? Ну сколько будет? 52. Что такое? Оно что порылое, блядь. Тогда не, я не Сказал, полечу. что женат? Че, офигели вообще уже? Значит, ты колесишь по Европе и спишь со всеми женщинами подряд. Нет, что ты, Дженнифер, все не так. Я еще и с мужчиной. Как это платический сделал? У нас на съемках было такое один раз, нахуй. Там вообще пиздец. Все балдели. Ты скачал BlueStacks или через iPhone? чел Я кайфует, ловный скрин скачал, он там не за знает, секунду что там запустилось просто. Это и всё. Неймар, он пьяный просто. Какой ты ублюдок. А там Неймар реально приехал посмотреть КС? Как им и сдох? Как им и сдох? А, Валера не успел, наверное, сказать, Иван, да? Что он там другое спускается. продолжение, Иван. Ебать. Иван, Решил мне вайба дать немного. Максим, закрой, За Валеру поболеть, слышь? Он уже, блядь, 14 тебя трахать начнет. Так, В прямом смысле. ну недалеко от бати уйдет. Деда, ты уже показывал ему, как дрочить правильно? Осуждаю, блядь. Я как понял, ты про Соломона? Я как будто с культуры. Как живот? Не знаю, он просто тянется он туда. Он обычно, он плывет, Титаник плывет. И с нами. Такого не может быть. Ему ванну, возьмем ванну. Сука, это сука, самый столный буду на лишние раны. Ну так больно, поэтому я был кабан, за ним эту дверь буду запить ванну. Сонь, пиздец. Так,
Сегодня воскресенье, да? С Костяном завтра, возможно, поедем опять на расчеловку. Уже только в другой плейс. Просили, давно шел, пожалуйста. Макси нам пачку нашел, слышь, походу? Что? Охуеть. Бля, мне нравится, как Ванек, он, короче, заходит вчера в Дискорд, говорит, пойдешь играть? Я спрашиваю, через сколько? Он говорит, ну сейчас вот, минут через 40. По итогу, через 40 он только запускает стрим, смотрит еще час видео, и потом только идем играть. Вы понимаете, что, типа, ну, вот сколько раз было такое, что я мог там ждать по 2 часа, по 3, просто сидеть. А я теперь так не делаю, я, типа, иду к Атулю, и, типа, если так совпадет, что он позовет, то я в катке. Все. Разминка. Кружки Ты это сними. показывал! Да какой казик? Мы... Нет, Бенза. Мы в этот... Мы в, ну, в отеле, где бассейн есть. Это что? А у меня что-то было в голове, либо это будет 2-0. Ну, почитай хоть что-то народ. Нет, так я себя. Не надо, нет, читать, конечно, не надо. Просто там могут много чего написать, да, такого интересного. Ирел? Поколение не хулиган. Ну выпрями спинку, что ты выпрямись, нормально. Да, Костян не захочет Ирел по-любому. Нахуй ему надо. На пилоте я вот так летаю иногда, что-то надо подправить. А форточка тут не открывается, да? Здесь в кабине. в жилом, да. Я заставлю, говорит. Ну, на земле. Наши два проехали, вдруг кто-нибудь испортил воздух. Рука здесь. Привет, Кать. Ракету выпускай. Какую ракету? Подожди, в гражданском летим, какую? Бля, вот это я видел тоже на Ты стриме. согласился, Прикольно. что тебе насал на мужик? Нет такой цены. $1 миллион. Нет. Не пи. Нет. Не пи. Нет, я настоящий ты бы мужчина, согласился за я $1 бы миллион? это Нет. не сделал. Ну я бы согласился за $1 миллион. Типа легкие деньги, блядь. Так $1 миллион, блядь, потерпеть нахуй минуту, и ты служить обеспечен. Такая чёртова хуйня, блядь. Ты можешь говорить, блядь, там в чате так же, блядь. Если бы мы вызывали пиковую даму, она бы тебе даже полезать не дала. А я и не Душнила, лезу. ебаная. Фу, сука. Фу, сука ему. Дайте фу, сука, чтобы он понял, что он фу, сука. Дырочка не проделана как будто. Здесь же, да? Подожди, смотри, вот дырка. Это я не засунул. Покормите меня сухариком кто-нибудь. Куда, кстати, эта дырка, Вова, знаешь для чего? Вова, докорми его сухариком. Залетел один. Они не любят, да, обычно в поворот входить? Пробка, пропусти! Пробка, пропусти! Ебать, у них одинаковый трек играет одновременно. Что за хуйня? Вы заметили это? Я девочка, прими это, Лёх. Плывем. Девочка. Я порой забываю. Стоять, стоять. Ждем. Помни об этом. Что, мне подкатывать к тебе начать или что? Плывем. Намекает. Ну не Плывем. Плывем. как минимум. Ты чё, охуела нахуй? У нас, блядь, расставка. Ебать, я девочка, не понось меня. Ты что, с ума сошла? А я дитина України, нахуй. И шо? Я не думаю, А что в чё небе тут где-то бывают. Е-пул написано вместо ник? А, Мы, кстати, третий раз играем в эту игру, ребят. это довольно сложная игра. Мы Что будто, такое, знаешь, чё вы нас встали? по группам распределили, и нам дали вот того, с кем никто не хочет обычно в группе сидеть. Спасибо. Нахуя вы меня? За что? Мне кажется, они вдвоем прошли бы Потому вообще что изи. дырка в плече, типа, я не понимаю. Не только в плече. Блять. Ну да, я девочка. Мама, затащи, блин, в садик. А что такое стоп-клаймбинг? А, бля. Блять, нет, мне это все не интересно. Объясни мне, как она до 26 лет дожила вообще. У тебя что в башке вообще сейчас происходит? Ну, у меня сообщение. Диана не шлюха. Тайм-аут 600 секунд. Так, пойдем. Так, погоди, тут очень легко. Вот сейчас можем, да? Пойдем. Стоп! Диан! Назад, Давай назад, обратно. назад, Я назад. теперь Блять! анархию, Извини, пожалуйста, что заруинили тебе. Ебаные мы твари, просто две гниды. Дебил и Додик. Заруинили святой Дианочки Рики. Меня прилетело. Скуф 22, рот закрой. Здорово, Витя.
Нихуя у него лицо на подставке. Ты чё смеешься, у тебя такое же? Ты типа посмеялся, сам себе сказал, потом я что не понял. Имя, помоги ему! Помоги ему! О! Ёб твою мать! А это куда падает? О! Что я нахуй вижу? Сука, Эшли обосралась, гадина. Ну, братан, слава богу, не Юлька. Тоже верно. Хорош, парни! Вот это идеальная флешка была. Умничка, блядь. Роб спикает фул флеш. ГГ. Бомжара это... Да, халява ебаная. Да ну нахуй. 2-0, Иван. Максим, а вы 2-0 ставили? Я просто победу на ставил. Ай, секунд, ебаный, я ж говорил тебе, блядь. Хорошо. Да иди нахуй, тут, блядь, в одном раунде, блядь, все решалось каждый раз. Я ставил, блядь, 2-0, но, к сожалению, не на этот матч, блядь. Как я уже сказал, она собрала Осуждаю, блядь. Я теперь понял, куда мем тоже. вещи и уехала. Я не знаю почему. А вы не знаете, где Микки сейчас? Да, блядь. Истории. Еще она обожает море, и она нашла программу, отвечающую всем ее Блядь, что интересам. творится-то нахуй на таких? Бля, теперь представь, а теперь представь, как ему объясняли, что делать. Мальчик, короче, ходишь вот так ручкой, машешь. А, сори, учили. Блядь, пиздец. Пиздюка учили. Амон. Охуеть. Не, это Я сейчас в шоке нахожусь. Ему вообще нравится. Он как будто тряпка. Ребят, ну не надо. Ребят. Харам. Харам, Вов. Это свиная шейка. Ну, блин. Да, это свиная шейка вообще. До фасольки, да. Он сюда доходит, закупает, может доедать сюда. Я толстый, почему стал? Когда мы в Магнитке жили, мы ходили во всякие различные заведения, и я заказывал себе обычный рацион свой еды. Вот. И в связи с тем, что мне жалко было, когда Ксюха себе заказывала, было туча всего, и не доедал, я все доедал. Я поэтому не стал. А сейчас почему ты толстый? Поворачивай. Нормально? Точно? 10 секунд. А говорить можешь? Нормально, когда рот занят. Нравится, да? Нравится, да? Нравится, когда рот занят. Это кляп после твоей бабули, кстати, использованный. Но единственное, что может тебе дать минус, это Elder Titan, который дает тебе духа, и ты понижаешь весь свой армор. За что? Ну минус рэп, за что? За что? Охуенное дуо. Все, тюрьма тебе. Ты бассейн порвал. Ты бассейн порвал. Кто там? Кто там? О. Дал чуть-чуть дрипа. Моя собака, блядь. Пока-пока. Чё? Озолотил дорожку. Ну, блядь, жарко на улице, вы должны понимать.